Вот идешь ты по полю с собаками. Тебе так неохота было сначала собираться в эту дождливую ветреную погоду, но эти молящие глаза шерстяных друзей, и ты по мгновению уже в двух куртках, трех носках, смешной шапке шагаешь медленно по лужам, встречая брызги ледяного дождя уставшим взглядом. Проходит несколько минут, ты поднимаешь свой взгляд с земли, и мир стреляет тебе в сердце. Ты ранен, неоперабельно. Ранен красотой пасмурной реки, золотых деревьев, веселой мордой своих четвероногих. Ранен изяществом вдали пробегающих косуль, звуками шлепающих по лужам лап. На мгновение останавливаясь, чтобы вдохнуть весь воздух, что могут удержать твои легкие, начинаешь вспоминать, как там твои родители, сестра, друзья, все близкие тебе по духу люди, насколько талантливы те, о которых никто никогда не узнает, но они есть, и ты знаешь их талант, возможно, единственное в этом мире. Но это не важно, ведь если талант трогает хотя бы одно сердце, то этот талант нужен, как зажигающиеся на небе звезды. Проходит полчаса, каких-то маленьких минуток, и ты уже не устал, ты полон любви к этому миру, ты счастлив. Счастье, оно же для маленьких людей с большим сердцем. Счастье – это не масштаб, это моя способность любить мою незначительную в рамках Вселенной жизнь. Маленький свободный мир, где меня греет любовь и бегают мои собаки.